Нашел себе ответ. Все. Положи. Хочет типа положить, наверное. Вот Арик, пошли, пошли. Идем гулять. Пошли. Ты уже знаешь. О, еще одна погремушка. Я говорила, надо будет на клумбу ставить заборы. Смотри. Все, сейчас будет искать. О, куда? Нельзя. Ну. Арик! Не ешь цветы. Сейчас полуки. Да, укуси розу. Давай. Вкусно. Розы, а что розы не? Колючие?